Ола! Приветствую тебя на канале Баска, канале о жизни и путешествиях в стране басков. Если ты еще не подписан, обязательно сделай это прямо сейчас. В этом выпуске ты увидишь лучшие места острова Тенерифе, на мой взгляд, а их целых 6. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? А спонсор сегодняшнего выпуска – духи Кевин Кляйн. Духи Кевин Кляйн. Не придумал панчлайн. Если видео понравится, не забудь оценить. Все полезные ссылки оставлю в описании. Приятного просмотра!